Я и вся наша команда будет стараться. Ну, в первую очередь задача выйти из группы, а там уже как пройти как можно дальше. Но я думаю, что все, все, предложат максимум усилий, чтобы пройти группу, а там будем готовиться к следующим играм, будем знать уже соперников, если пройдем. У нас, как вы сказали, ровная команда, поэтому каждый может взять в конце на себя, каждый может забить, я думаю, если надо, вот даже Липа. Но в первую очередь, это второй Евробаскет, это был первый, поэтому, как бы тогда ехал, не знал, что это. Как было больше много волнения. Сейчас ты уже знаешь, что, к чему, как, где. В том году был этот Евробаскет первый для многих. Сейчас много ребят уже были в прошлый раз, как вы сказали. Поэтому надо ехать и выходить из группы. Больше ничего не могу сказать, честно. Ну, конечно, во-первых, у нас много тренеров, 8 человек, поэтому всегда на каждый подходит, тебе что-то говорит, каждый подсказывает всегда остаемся по и отрабатываем то, что у кого хуже получается. вот. ну я только рад больше получить времени в этом году, чем позапрошлом году. поэтому надо выходить, играть и выходить из группы опять. Ну, конечно же чувствуется ответственность, потому что у нас все соперники равны, мы должны выходить из группы, поэтому мы должны настраиваться на каждую игру как на последнюю. И я знаю, что каждый из игроков будет делать все для этого. Вы сыграли не очень хороший поединок в Москве против сборной России, не будто начали добро, но потом расклеили. Мы анализировали сегодня перед тренировкой, почему мы начали так хорошо и закончили так плохо. Это, конечно же, расконцентрация как сборной России в начале матча, так и наша расконцентрация после того, как они начали играть плотно в защите против нас. Но у нас есть некоторые недоработки, и мы сейчас стараемся их... Стараемся их как-то поменять и что-то сделать лучше, поэтому эти четыре дня очень важны для нас. У вас первый поединок против бельгийцев, да? Мы видели об их, их матчи. Они проиграли там буквально 2-3 матча и выиграли там у таких э, команд, как Италия, сборная Италия, как сборная Израиль. Они последнюю игру выиграли у Чехов. У них есть какая-то уверенность. Они хорошо, э, хорошо перемещают мяч по площадке. И мы должны настраиваться на эту игру, потому что она очень для нас важна, особенно первая игра. А первая игра может быть как хорошая, так и плохая. Мандраж и все такое. Много молодых игроков в команде. Но я думаю, у каждого игрока есть какое-то волнение, какой-то мандраж он должен быть. Поэтому, несмотря ни на что, мы должны выходить на площадку и биться. Тяжело работали. Были и товарищеские игры. Вот последнюю игру с Россией сыграли. Где-то очень хорошо стартовали, но потом они где-то придавили нас. Немножко жестче сыграли, и мы где-то... Посыпались и дали им возможность у уйти в отрыв. Но мы сделали такую большую работу, что сейчас остается 4 дня до старта. И мы э, в хороших кондициях. И за эти 4 дня надо э, некоторым ребятам восстановить, подлечить травмы и стартовать с, с победы над бельгийцами. Сейчас у нас там Максим, Слава, те, у кого боли, там и Сергей есть травмы, микротравмы, поэтому... А они основные игроки, поэтому... Надо, чтобы как можно быстрее не установились. Сейчас небольшое подвешенное состояние, потому что ели 14 человек, и я не так много играл в товарищеских матчах. Но я также пытаюсь в тренировках показать тренеру, что я тоже, что он может на меня рассчитывать. И поэтому все будет зависеть, как мы последние три дня тренируемся и кого тренер оставит в числе заявки 12 человек.